Здравствуйте, мои уважаемые подписчики. В Москве снег опад. Смотрите, пожалуйста, что творится в Москве. Смотрите. Вот это да. Вот. Смотрите, пожалуйста, что творится. О. Крыша, смотрите, сколько снег. Так что дорога осторожна. Наверное, уже скользкая, пробка везде. Берегите себя. Осторожно. Удачи всем. Кто не подписан на мой канал, подписывайтесь, пожалуйста. Поставьте лайк. Поделитесь со всеми на всех сетях. Спасибо.